Здравствуйте, уважаемые друзья. Вот, случилась такая беда. Руль при поворотах хрустит, отбивает в руль. По мелким кочкам ездить невозможно. Грешил на крестовину, так как без разборки проверял, был люфт. То есть между вот этими двумя осями вот такой вот люфт был небольшой. И вот стук такой. Все, грешил на крестовину, отвез крестовину в мастерскую СТО, известную сеть, кстати, по России. Что мне сделали? Сняли карданчик, ничего не сделали, обратно на место поставили. Ни крестовины не меняли, в общем, ничего не сказали. Взяли деньги, вот, но стук также и остался, еще и усилился, хруст появился при выворачивании руля. Вот сегодня руки дошли, разобрал. Машина Opel Meriva 7-го года. Вот, видите, соединение между креплением крестовины и валом развальцовалось, там все болтается. Если бы это все дело прокрутилось, все, считайте, авария была бы. Сейчас буду делать прихватки, заваривать. Это я тут капнул, маска была плохая. Вот она еще и ходит туда-сюда. Как-то надо его сейчас прямо выставить. Я думаю, все будет окей.